Всем добрый день, меня зовут Валерия. Сегодняшнее видео важно для тех, кто страдает от такой проблемы, как храп или апноэ. Апноэ – это нарушение дыхания, которое сопровождается остановкой дыхания на разные промежутки времени. Кстати, храп – это один из симптомов апноэ. Так вот, к храпу и к апноэ приводит расслабление мышц глотки и языка. Связано это очень часто с возрастом, когда в целом у нас снижается мышечный тонус. Ну а в основе храпа и апноэ лежит снижение мышечного тонуса верхних дыхательных путей, то есть глотки и языка. Так вот, в последнее время ученые провели целый ряд исследований и пришли к выводу, что недостаток витамина D влияет на мышечный тонус, в том числе на мышечный тонус глотки и языка. И дефицит витамина D приводит к храпу и к апноэ. Теперь, зная эту информацию, вы можете прикупить для себя масляный раствор витамина D3, но в дозировке не менее чем 1000 единиц, и пройти курс. А если вы испытываете дефицит витамина D3 на постоянной основе, то желательно и постоянно принимать этот витамин. Кстати, вот такой прием витамина D3 решит проблему не только с храпом и с апноэ, но и в целом благотворно будет влиять на наш организм. Я на своем YouTube-канале уже делала отдельное видео, насколько для нашей мышечной системы важен и витамин D3, и витамин С, и говорила, что очень часто снижение мышечного тонуса, старческая немощь зависят от витамина С и от витамина D3. Поэтому принимайте не только витамин D3, но и желательно употреблять витамин С, то есть как бы две страхующие друг друга системы. Так вот, принимая витамин D3, мы не только с вами решим проблему храпа и апноэ, но и в целом, если вы жаловались на упадок сил, на мышечную слабость, на проблемы с иммунитетом, спустя несколько недель вы можете заметить, как у вас появились силы, а все простуды вы стали переносить значительно легче. Вот где кроется секрет. Витамин D3. Поэтому берите себе на вооружение вот такой простой способ не только бороться с храпом, но и поддерживать мышечную систему организма в целом, бороться со всякими заболеваниями, поддерживать свой иммунитет, и будьте здоровы!